вкусного всем! Эти вкуснейшие и оригинальные снеки появились не так давно в наших краях, завоевав сходу множество поклонников. Если вы еще не пробовали такую штуку, я уверен, вы если не станете фанатом, то точно по достоинству оцените это давнее изобретение восточной кухни. Кимбукак или чипсы из водорослей – традиционные закуски в кухнях Японии и Кореи. Готовят их традиционно из водорослей нори и народных рецептов несколько. Я пробовал ряд из них в наших условиях. Самые быстрые и самые вкусные для вас. Четыре способа. И начнем с самых быстрых. Двух. Жареные на сковороде и жареные в духовке. С общей подготовкой. Листы нори, а готовят все чипсы именно из них, смажем кунжутным маслом. Нори самое обычное. Можно недорогое. Занятно, что закуска, которая получится в магазинах, стоит 2-3 раза дороже, чем если ее сделать дома. А если купить нори пачкой от 50 листов, то и в 5 раз дешевле. В идеале масло кунжутное, но может быть оливковое и даже подсолнечное. Важно смазать, не делая пропусков, даже по краям. Посыпали солью по вкусу. Перевернем и смажем с другой стороны. На этом этапе можно добавить и другие специи. Чаще всего это острый перец или васаби, или японская приправа шимчита гараши а могут быть и другие вкусовые добавки, вроде куриного сухого бульона или сухой приправы барбекю или грибной. Но с ними не переборщите, если их много, они могут пригорать. Повторим операцию для других листов, складывая их один на другой. После этого оставим их в покое минут на 15, можно и на час. Для пропитки. После этого первый вид это жарка на сковороде. Разрежем лист на две части, так чтобы каждая смогла поместиться на сковороде целиком, не подымаясь на бортики. Далее накаляем сковороду, достаточно большую для отрезанного нами кусочка. Проверяем накал традиционным способом, мокрым пальцем быстрым касанием. Зашипело, значит достаточно. Выкладываем промасленный лист нори. Он сразу начал пузыриться. И чтобы придать ему более эстетичный вид и лучше прожарить, сразу же прижмем его лопаткой. Так что держите ее на готове. Жарка быстрая. 15 секунд и перевернули. Еще 15 секунд и снимаем. Если пережарите, он перейдет наоборот в коричневый. Отложим, пока полностью не остынет, тогда он станет в два раза хрустящий. И нарежьте его на полоски, удобные для подачи. Второй способ потребует еще подготовки. Посыпем каждый лист жареным кунжутом. Дело в том, что если посыпать для первого варианта кунжут, в своем большинстве он останется на сковороде. Второй способ хорош тем, что можно применять любую сухую посыпку. Благодаря маслу она останется на листике. И отправляем в духовку на 130 градусов на 12 минут. Если листов полная решетка, то можно и на 14. Если температура ниже, то держать придется не менее 25 минут, а то и больше. А затем листики обязательно достать, остудить и разложить с доступом к воздуху. Тогда они будут гораздо хрустящими. И нарезать на пластинки. Третий и четвертый способ самый долгий, но при этом, возможно, самый вкусный и самый насыщенный. Made in Korea. Мы будем готовить чипсы нори с начинкой, в данном случае с сыром. Основа для начинки будет одинакова. Будете вы делать с сыром или другие варианты, мы сварим в полулитре воды 50 грамм риса. И не просто риса, желательно того, который разварится. Добавим соль, около столовой ложки и бульон хандаш. Раньше в Корее варили эту смесь на рыбном бульоне. При этом варить будем при самом малом огне. стараясь чтобы пол литра масса в результате все-таки сохранилась. Если необходимо, подливайте воду. Это часа на полтора варить. В конце варки добавим не обязательно еще столовую ложку рисовой муки, чтобы еще больше загустить основу. Пару минут проварим и добавим вкусовую добавку. Сыр. В идеале твердый, типа пармезан, натертый грамм стол. Перемешали и выключайте огонь. Дайте остыть. Кстати, начинку вы можете добавлять не только сыр, но и орехи, но только в холодную основу, или кунжут, или в любые ваши варианты. Наносить массу мы будем на шершавую поверхность нори, такая проверенная столетиями традиция. Листик нори имеет две разных стороны, одна блестящая, другая более шершавая, матовая. И обязательно холодную массу, иначе лист сразу начнет сворачиваться и будут некрасивые чипсы. Наносим на половину листа массу, ровно на половину, но не пропуская края. Затем накрываем второй половинкой. И получается такой вот пласт. Это первый вариант промазки, который используется в большинстве случаев при продаже промышленных чипсов. А вот второй вариант уже ближе к классическому. Мы промазываем, как и в первый раз, половинку листа с шершавой матовой стороной массы. Слой небольшой, около 2-3 мм. Затем накрываем его второй половинкой, прижимаем и мажем еще массу сверху, такой же толщины, также не делая пропусков. И переносим листы в духовку. Для высушивания температура 50 градусов на 5 часов приблизительно. Если в вашей духовке нет режима сушки, то есть у вас обычная духовка, вам необходимо будет периодически протирать стенки от влаги и проветривать ее. Тогда, к сожалению, процесс затянется часов на 6. Также подойдет сушилка электрическая при той же температуре. Для улучшения просушки через полтора часа достаньте листики. Они уже держат форму и не норовят превратиться в кашу. И нарежьте на чипсы я разрезаю каждый листик на 4-5 полосок и опять досушиваться в духовку. Раньше сушили на воздухе, прямо на солнце несколько суток. Но это сопряжено с атакой насекомых и другой живности. Аппетитно все это пахнет. Чипсы на выходе должны быть сухими на ощупь. По прошествии этого времени достанем чипсы, дадим остыть, тогда остаточная влага уйдет окончательно и будем жарить. Их жарят в масле. Толщина слоя масла в пару сантиметров. Масло должно быть хорошо прогрето и небольшими партиями жарим. Я спичкой проверяю, пошли пузырики активно, значит можно загрузить. Секунд 20-25 жарим. Вынули и следующую. Выкладывайте готовые на полотенце, чтобы удалить лишний жир. Чипсы без внешнего покрытия жарьте не более 20 секунд. Как только цвет начинки начал приобретать легкий желтый оттенок, а цвет нори посветлев не стал коричневым, иначе пережарите. Пока будут сохнуть, они дойдут. И опять-таки необходимо дождаться охлаждения. Они тогда будут еще более хрустящие. И вот получаем 4 вида вкуснейших чипсов нори, которые, как по мне, вкуснее магазинных картофельно-пюрешных это 100%. Плюс они менее калорийны, плюс они гораздо насыщеннее по вкусу, плюс они очень сытные. Тут связано с тем, что при соприкосновении с жидкостью они увеличиваются в размере. И вы думаете, что не только попили пивка, но еще хорошенько закусили. А еще плюс количество вариаций на ваш вкус. Даже таких, которые корейцы с японцами не придумали. Это будет хрустящий, ничем не хуже корейских и японских магазинных видов. Короче, в разы дешевле и в разы вкуснее получаете больше удовольствия в доступном формате. А мы ждем вас на наших видеорецептах. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!